Мимо автомобилей, фосфорицирующих как перегной, человек-колодец раскрыт во все стороны плещущей глубиной, как ветер парусник парусами поймав ведет, или чуткой бровью щекочет луну кот, он ловит внутренний шум шорохов, гул пустот. Космической станции над тротуаром висит серебряный лабиринт, невесомый монстр, живой головой в толпе шелестит, уходит ручьем во враг под змеиный мост. 40 срубов он держит в себе глубиной дрожа, как штангу в рывке силач, если рвануть вовнутрь, и стоит, словно черный джип, средь стеклянного гаража, и сыплется хрупок хрусталин, как плод пруд. Кто ему песни пел? Кто по нем горевал, свечку кто задувал или к плечу приник? Но стонет Лаокоон, разведя себя змеем в провал, чтобы шел, удлиняясь, в черную глубь крик. Его друг заводная пуля, колодезный ангел, пес, что сбежал с живодерни и роет в себе дыру, да срамной катул, что хрипит, и как танкер босс, подыхая от полнолунья, полыхающего понутру. Человек-оркестр колодцами втянут, как рояль, что изогнут вовнутрь нарастающей тягой струн, чтоб до сердца тонул Моцартов вещий пятак. Человеком вставал необлаканный в поле труп. Он плывет по волнам, завязывая волну в узел жизни. Солдат земли нестерпимая ось, от него лучу прямей и круглей холму, и воздушному кораблю в свете играть насквозь. Персефона тебе, сестра, а брат загадочный холм, тот-то тихую песнь поют, тот-то бредит брод. И стоишь ты в колодце лучей, нестерпимый гол, и немая вода вяжет черный отвод.